Здравствуйте, дорогие друзья! Вы на канале Вселенная Увлечений. И сегодня мы поговорим с вами о чудодействующем народном средстве, которое доступно каждому, и помогает оно при кашле, бронхитах, вирусах и пневмонии. Это средство мы уже проверили на себе и хотим поделиться с вами. Итак, рецепт довольно-таки простой. Берем большую луковицу, столько же по весу чеснока и столько же корня хрена, чтобы все по весу было одинаково. В нашем случае это всего по 140 грамм. Все прокручиваем на мясорубку. Получится примерно пол-литра. Добавляем столько же по объему меда. Все перемешиваем. И дадим настояться в холодильнике. День-два, наверное. Достаточно будет. Хрен нужно добавлять обязательно, так как он расширяет бронхи, чтобы оттуда все ушло, и обладает противоастматическим эффектом. Принимать это чудо-лекарство нужно 3 раза в день, по 1 чайной ложке во время еды. Сначала оно будет казаться острым, но потом, со временем, острота станет не такой сильной. Я эту смесь заедал сразу едой. Эта смесь может храниться в холодильнике до года. Принимать ее нужно до полного выздоровления. Только если у кого-то на эти продукты есть какие-то ограничения или аллергические действия, смотрите сами и можно попробовать убрать один из ингредиентов этого состава. Также, если есть аллергия на мед, тогда уже можете попробовать без меда. Очень жаль, если вам не подойдет полный комплект этого средства. Решайте для себя сами. Всем крепкого здоровья. До новых встреч!